давайте перейдем к средствам для предупреждения храпа и остановок дыхания легкой степени. Стоматологические капы позволяют предупредить остановку дыхания путем выдвижения нижней челюсти. Обычно храп возникает, если нижняя челюсть так вот западает и перекрывается дыхательный просвет. Чтобы этого не происходило, мы можем использовать вот такую миниатюрную капу. Вы видите, есть зеленый центр. Он становится мягким, когда мы бросаем его в горячую воду. Одевается капа на верхнюю челюсть. Здесь есть упор для нижней, который не позволяет как раз-таки вот этой нижней челюсти туда запрокидываться. Капа не заменяет СИПАП. Капа может его дополнять и является таким вот простым, элегантным и доступным, кстати, решением. К ней мы тоже еще вернемся.